Девочки, всем привет, всем доброе утро. У нас, правда, утро не очень так хорошо сегодня началось. Мы с мужем поехали в больницу, потому что он себя плохо чувствует. Не то, что плохо чувствует, что у него кашель очень сильный. И решили съездить, чтобы врач его послушала, чтобы исключить всякие там пневмонии, бронхиты. Вот. И съездили, она его послушала, сказала то, что это просто вирусная такая инфекция. Сейчас такой вирус, то, что вот все кашляют очень сильно. Кстати, я тоже кашляю вообще. И выписала там противовирусные, АЦЦ пить и что-то там еще. Ну просто обильное питье, по-моему, написала. Вот. А сейчас мы поехали, пока обед, поедем купим канцтовары детям, потому что там позаканчивались у них ручки, альбомы, краски, такое вот. И поедем, если успею, заедем быстренько, купим продукты, чтобы мне потом самой не ходить, не тащить. Вот. Такие вот у нас дела. Вот так вот у нас начался день. Но, в принципе, ничего такого плохого, конечно, не случилось. Надеюсь, что скоро мы все выздоровеем. Просто получается то, что народу много в нашей семье, и друг за дружкой все болеют. И кажется, что у нас постоянно кто-то болеет. Вот. Ну, дети нормально, дети хорошо, каникулы не болели, все хорошо. У бабушки были, нагулялись, наелись булочек. Приехали все такие, кстати, они так выросли за неделю, вообще вытянулись. Даже по футболкам заметно, то, что они вытянулись. Такие вот дела. Так что мы поехали делать дела такие повседневные. Будем готовиться к завтрашнему дню. Будем все готовить, к школе все. А потом приедем еще в парикмахерскую. Пойдем. Сегодня решили приготовить, не бутерброды, а роллы из лаваша. У меня осталась курица вчера от супа. Я хотела сделать салат с ананасом. Но дети сказали, что лучше шаурму. Ну, на шаурму тут не так уж много, поэтому будем делать в виде роллов, да. А соус вот такой вот будет. Это майонез с кетчупом перемешала. Решили мы все-таки сделать в виде шаурмы. Вот, хватило всех ингредиентов. Так что у нас сегодня на обед шаурма. Ну и суп. Нет. Как это нет? Шаурма. Мои мальчики подстриглись. Да, Эльмиру вон такую штуку сделали. Молнию. Я сам попросил. Сам попросил? Да. Супер. А тебе не делали такую штуку? Нет? Ну да, тебе же в школу. Да, в школу уж. Нет, это... Он просто не просил. Угу. А смотри, я что вам делаю. Шаурма. Шаурма. А мы снова привезли с деревни травки разные для чая. Нам дедушка дал, бабай дал. Сейчас на ночь буду заваривать детям, ну и нам, естественно, тоже, и в первую очередь мужу, чай. Хотела показать вот эту смесь, которую сделал у нас дедушка. Вот, здесь иван-чай, малина, чабрец, таволга, подмаринник, настоящий северный. Вот, иван-чай, его, в принципе, во все чаи можно добавлять. Вот сюда не добавил, что ли, бабай, в этот раз, потому что у нас та баночка была, там был иван-чай. Почти с такой же вот смесью, там был иван-чай. А здесь я что-то не вижу. Ну вот, вот эту смесь хочу заварить Айвару от кашля. Если говорить про иван-чай, он вообще противовоспалительный, противомикробный. И он действует как антиоксидант. Токсины очень хорошо выводит. Вот, борется с бессонницей. Мы, конечно, особо не страдаем бессонницей, но вообще такие свойства у иван-чая. Вот, потом малина.
Малина уж известна своими хорошими свойствами. Она повышает потоотделение, и когда болеешь, вообще хорошо вот ее пить, чтобы вот хорошо-хорошо пропотеть. Особенно на ночь попьешь вот этого чая, закутаешься в одеяло, и вообще эффект потрясающий. И малина очень хорошо очищает организм от токсинов. Потом, что там еще у нас есть? Чебрец. Чебрец. Вот почему я хочу его заварить, этот чай, сейчас айвару. Вот именно из-за этого чебреца, то, что он бронхорасширяющее такое средство. Еще и противовоспалительное оно. Вот. Его вообще используют для лечения дыхательных путей. При коклюше, при бронхите, при пневмонии. Вот, просто читала про него, и очень хорошо помогает. Кстати, иван-чай тоже используют для лечения коклюша и для лечения астмы, по-моему. Вот. Не, конечно, у нас не коклюш, ничего такого, но вот именно вот то, что сейчас кашель у всех, я думаю, вообще вот этот вот чай очень-очень хорошо поможет. Да? Да. Не хочу в школу. Не хочу в школу, говорит. Надо в школу. Так что мы сейчас попьем чай и баиньки. Давай говори. Всем пока-пока, спокойной ночи. Завтра начало новой учебной четверти, самой длинной. Да? Ну ничего. Самое главное — это постараться в начале четверти очень-очень хорошо учиться, чтобы под конец третьей четверти, когда уже сил, ну там реально на самом деле сил нет, еще последствия зимы, вот этот авитаминоз, учиться уже совсем не то чтобы не хочется, просто сил нет учиться. Вот, поэтому нужно сейчас постараться хорошо-хорошо получить по максимуму хороших оценок, чтобы потом, даже если что-то пойдет не так, под конец четверти, чтобы никак не повлияло на итоговые оценки, да? Хотя оценки или на это не важно. Не, ну важнее же знания. Да. Да. Скажите это моей маме. Чего я всегда говорила, то, что оценки это не важно. Ой, всем пока. Да, всем пока-пока. Нет, я, конечно, люблю, я горжусь, когда вы получаете хорошие оценки. Я прям восхищаюсь вами. Но я же ничего не говорю, когда вы плохие получаете оценки. Ну да. Я просто говорю то, что, не готовилась. Они сами знают то, что если плохая оценка, значит плохо готовились, да. Всем пока-пока. Будем мы лечиться, заваривать чай, укутываться в одеяло. Еще буду греть ноги мужу с горчицей. Так что вот. И Лине, наверное, тоже, потому что кашель у нее до сих пор есть. Еще одна мадам. Ладно, спокойной ночи. Пока-пока.